Я сразу скажу то, что если вы храпите во сне, помимо того, что вы беспокоите партнера и не высыпаетесь, вы еще разрушаете свой головной мозг и свое сердце. Храп во сне – это показатель того, что мозг и сердце находятся в состоянии ишемии, кислородного голодания. И это не то полезное кислородное голодание, которое при задержке дыхания, и потом сосуды раскрываются и все хорошо. С такими задержками мы на программе будем работать. Это то кислородное голодание, которое каждую ночь вводит наш мозг и сердце в состояние, подобное микроинсульту, микроинфаркту. Да, немножко, да, незаметно, но за 10 лет накапливается ощутимо. И проживешь ты уже не до 120, как было заложено, а до 75, как у всех. Кто-то, может быть, скажет, ну и ладно, до 75. Но я скажу так, важно не сколько ты живешь, а в каком качестве и с какой активностью. Так вот, это качество будет постоянно теряться, какая активность. Поэтому храп, друзья, надо убирать. Убрали храп, сразу сон стал более качественный. Скрип, хруст челюсти, то же самое. Значит, простая вещь, смотрите, первое. Вы легли на живот и нашли такое положение, при котором вы опираетесь челюстью, нижней челюстью, о пол. Дальше вообще ничего заумного. Надо медленно, аккуратно, несколько раз открыть, закрыть рот. Как бы выдвигая челюсть, как ящик из стола. И стараясь расслабить шею при этом. Если вы это делаете медленно, вы почувствуете, что происходит выравнивание давления на оба височно-нижнечелюстных сустава. Если это сделать медленно, медленнее, чем обычно. Вот оно прям выравнивается. Чем медленнее, тем лучше. И вторая вещь. Я сейчас покажу язык. Прошу прощения сразу. И вас тоже попрошу так сделать. Ваши языки я не увижу. Надо согнуть голову, выдохнуть, высунуть язык и постараться языком коснуться подбородка либо грудины. При этом, если вы делали эту штуку сейчас, так как я показал, вы скорее всего ощутили, почувствовали, что что-то происходит с шеей, расширяется горло, происходит интенсивное вытяжение шеи. И дальше, когда вы вышли из этого положения, если вы не чуть-чуть показали язык, а прям подержали, вы почувствуете, что пошла хорошая волна в головной мозг. Давайте еще раз сделаем. Можно даже со звуком. Наверняка кто-то не понял, я еще раз поясню. Необходимо подержать хотя бы 5 секунд состояние высунутого языка, втянутого живота и расширенного горла. Выдох, вывалили язык, втянули живот, согнули шею и держим, сколько можем, держим. Смысл не в том, чтобы быстренько показать язычок и спрятать, а в том, чтобы подержать. Давайте еще раз сделаем. И сейчас, если вы все сделали так, как я говорил, вы почувствуете то, что да, еще дополнительно освободились сосуды, питающие мозг. Да, пошла волна крови вверх, к мозгам, к глазам, да, становится хорошо. И если эту позицию, это адаптированный вариант позы льва делать хотя бы 12 раз перед сном и ложиться спать не наедаясь, храп потихоньку уходит.